Привет, ребят! Мы с вами сегодня на Арубе! Так что сейчас я покажу один из пляжей. Это первый пляж, на который мы приехали в другой конец острова. В общем, это Роджерс-Бич. Лазурные берега, почти что никого нет. Но, оказывается, он находится прямо рядом с каким-то power plant. Тут народ катит, короче, очень красиво. Давайте с ним с другой стороны. Короче, мы проснулись рано. Ну как рано? Проснулись мы просто поздно, в 9 утра у нас, и пришли на пляж. Короче, народ тут кайтбордит. Смотрите. Ну кайтборд, типа вот тут уроки проходят, учат windsurfing, кайтсерфинг и всякая другая интересная штука. Пара слов про Арубу, ребят. Аруба — это остров относится к Карибским островам. Это остров относится к Нидерландам, ну или Голландии. Это та самая страна, то есть это и государство, условно говоря, на испанском и на вот этом датч, который типа нидерландский, не знаю, как перевести. Дальше информация о том, насколько большой остров, очень маленький остров. Если в километрах, то Аруба занимает 32 километра. 10 километров и все. Короче, достаточно маленький, можно утром ездить на другую сторону острова. И за 45 минут ты можешь оказаться противоположной по длине к концу острова. И притом это достаточно с низкой скоростью, так что смотрите. К заметкам про Арубу хотела сказать, что это очень ветреный остров. Ветер здесь просто с утра до вечера в любом углу, поэтому я пытаюсь снять видео, пока нет ветра, но все побежало. Это местные деньги. Вот здесь написано Аруба флорин. Это 1 флорин. Я не знаю, сколько это в рублях, честно говоря. Ой, не в рублях, в долларах, тоже не знаю. Ну, он такой прикольный. Вот это Аруба. И что-то здесь еще написано. Вот, но в большинстве мест, в принципе, все это дело берут в долларах. А уже они сами переводят потом в флорины. Вот так. Кстати, возможно, это не флорин, а флорин. Надо уточнить и вам узнать. Значит так, про климат на Арубе. На Арубе почти что весь год одинаковая погода. В среднем это плюс 30 градусов Цельсия. Ну, там плюс-минус 1-2 градуса, зависит от месяца, но потому что эта Аруба находится очень близко к экватору, поэтому здесь очень одинаковая температура. Также здесь считается тропический климат, но он достаточно сухой. И из-за постоянных ветров, как вы слышите, извиняюсь, но из-за постоянных ветров здесь не чувствуется так жарко, а очень приятная к телу температура, так что это вообще зашибись. 7-5 тысяч. Все, очень классно, погода офигенная, но ветер, ребята, ветер просто нереальный, он меня достал. Он меня достал. Сейчас находимся. Водичка, конечно, просто класс. Голубой океан. Лазурные берега. В общем, сидим тут в кабане и ждем chicken sandwich. А вот остров такой примерно пустынный. Популярный вид для кайтбординга. Я приехала смотреть закат на какой-то непонятный пляж на арендованной тачке. Я не знаю, это недалеко от центра, то есть где эти все отели, но смотрите, там такие микро. Достаточно мирно, есть пара человек здесь купается, сейчас я вам покажу. Закатик классный. Вот, типа.
Ну, чистенько, очень чистенько, как везде. Аруба, ты просто класс. Хотела вам сказать, что Аруба — это остров пустыни. Ну, как? Здесь очень сухой климат, здесь очень мало дождей, и вот поэтому везде растут вот такие кактусы. Ну, классные, в принципе. Там прям целыми полями, вот смотрите. Оп. Я не знаю, сколько метров. Ну, как дерево, короче, только вот кактус. Вот так вот. Смотрите, вот мы в национальном парке Арикок, по-моему, он так называется. И здесь, в общем, кактусы. А вот у нас зеркало отпало. Но это не страшно. Поехали. Мы сейчас находимся в парке Арикок. Идем смотреть на место, где местные черепашки морские откладывают свои яйца. Но вот здесь вот так вот это все делаем. Поехали. В общем, на песке растут какие-то непонятные колючие растения. Реально опять как будто бы на Марсе, ребят. Смотрите. По всей видимости, вот здесь местные черепашки откладывают свои яйца. Это типа кейк такой, не знаю. Что это за прелесть? Черепашек мы и не увидели. Но пустыня здесь, конечно, пустынная. Лас-Вегас отдыхает, ребят. Ну, сейчас смотрите, здесь нашли какую-то косточку непонятную. Что это? Если знаете, напишите в комментариях. Ну, это какое-то рогатое существо. В общем, мы тут в кейвах. Вот кейв. Ну, типа пещерка. Там есть пару иероглифов, но, честно говоря, ничего интересного, поэтому я не буду показывать. Я еду в машине. Тут местный трафик, вы не поверите. Тут есть трафик. На острове в 32 километра куча трафика. Так вот, на фоне играет музычка, которая как раз это... Я не знаю, типа... Ну, тут рядом Ямайка и всякие карибские, вот они вот такое дело слушают. Это прикол, да? Я тут на работе, значит, сижу. Находимся мы с вами в один из самых популярных, ну не самый популярный, но не в туристической зоне, называется Бейли пляж. Любая водичка. Народ, ну, достаточно много, конечно, не так много, как на центральном пляже. Сегодня не так ветрено, поэтому спокойная водичка и без сильных шумов на моем видео. Вот так. Ребята, смотрите, дикие ослы. Привет, ребят. Как поживаете? Ой, что он там разговаривает. Такие классные. Ну и снова, когда я вам говорила про то, что здесь очень пустынно, я не шутила. На этой части острова вообще ничего нет. Вон там эти ветряные мельницы. Вот здесь что-то подобие гор, но не совсем горы, такие холмы. На самом деле остров достаточно плоский, и тут пару холмиков есть, и все. Но все равно какая-то загадочная прелесть. Смотрите, там стоит дикий осел опять, или это коза, и орет. Это на заметку путешественникам, если не думать вверх на Арубу. Во-первых, здесь одна из самых чистейших воды. Короче, вода из-под крана настолько чистая, что она приходит через какие-то мегафильтрации, что она считается что-то номер 5 по всему миру, на то, что ее можно пить. Короче, ее можно пить. Вот, так что нам бы просто приехали. Вода, если вы покупаете, очень дорогая, но которая из-под крана, я сначала так думаю, как так можно. Потом думаю, не верю я вашей информации, проверила в интернете, правда, написано, что одна из самых лучших воды, очень вкусная вода. Так вот, если вы идете на Арубу, вам обязательно нужно запастись и с собой везде носить в 2 раза больше воды, чем вы нормально пьете, потому что здесь такая сухость. Даже в Лас-Вегасе или в районе, где вот там пустыня, я просто настолько
у меня не было настолько пересушки, как здесь. Здесь просто вообще, ну, сушит, ребят. В общем, нужно обязательно пить очень много воды. Смотрите, я нашла их там куча, они все дикие бегают. Привет, ребят! Стоит туда на горе. Значит, вот такая дорога здесь. Вот прикол. Это как пустыня, но здесь хоть кустарники есть. Есть в этом какая-то прелесть. Тоже. В общем, ребят, спасибо большое, что посмотрели. Надеюсь, вам понравилась Арупа. Если у вас есть какие-то вопросы по этому поводу, пожалуйста, оставляйте их в комментах внизу. А так я вам желаю всего хорошего и до скорых встреч.